Я не пророк. В безлюдную пустыню я не бегу от клеветы и зла. Разрушить храм, попрать мою святыню толпа при всем безумии не могла. Я не ищу у сильных сострадания, не дорожу участием друзей. Я не боюсь разлуки и изгнания, предсмертных мук, темницы и цепей везде. Для всех я песнь свою слагаю, везде разврат открыто я горю, и грудью грудь насилия встречаю, и смело всем о правде говорю. Но что, друзья, когда все люди братья, когда везде я слышу их привет? Причем враги, когда во мне проклятие для злобы их и ненависти нет? В тюрьме ли с ней мне чудится свобода, звучнее песнь с брецанием цепей в изгнании? Я дороже для народа, милее смерти в безмолвии степи. Причем толпа, ничтожная рабыня пустых страстей, дерзает пусть на все. Весь мир — мой храм, любовь — моя святыня, вселенная — отечество мое.